гордо восстанет слово защищать ее честь и достоинство. Ваше Величество, неужто вы пойдете против королевы матери? Вы ведь говорили, даже бог Шива может ошибиться, но никак не наша Шивагами Деви. Вы отказываетесь от своих слов? За справедливость, за непоколебимость данного вами слова, за соблюдение устоев Дхармы, вы должны противостоять твердую веру, кем бы ни был ваш враг, пусть даже самим богом. Это и называется Дхармой. Дхармой кшатриев. Неправильно обещать своему сыну в жены ту деву, в сердце которой для него нет места. Вы совершили ошибку, матушка.